There's a place downtown where the freaks all come around. It's a hole in the wall. It's a dirty free for all. Как видите, нам наконец-то дали Сипл, димпл и всякие канцелярии. Давайте сегодня посмотрим, что там. Есть линейка вот такая и вот такая вот треугольная линейка. Здесь еще также есть ручка и Сипл димпл. Он такой классный. Его даже можно кликать. Сейчас послушайте АСМР. Ну как вам? Мне лично понравилось. Далее здесь есть такой вот розовый маркер, красный маркер и такой вот березовый маркер. Здесь есть текстовыделители, их тоже 3 цвета. И еще один маркер фиолетового цвета. И вот такой вот классный пенальчик. Так, давайте сюда все положим. Да уж, наконец-то мы дождались этого подарка. Столько дней ждали и наконец-то дождались. На этом мы с вами будем заканчивать. Всем пока и до новых встреч!